Land Cruiser 200, не работает система кондиционирования, сделали комплексную диагностику, выявили ряд неисправностей. Проблема была в трубках заднего контура, они сгнили, демонтировали задний контур. Новый, оригинальный стоит очень дорого, ждать очень долго. Изготовили новый из трубок фреоностойких, закрепили его надежно. Эта система будет служить гораздо дольше, чем оригинал. Все расходники на систему кондиционирования на большинство машин у нас в наличии. Кондиционер заправили, все проверили, все в порядке. Машина будет радовать клиента прохладой в жаркую погоду. Так что, если что, обращайтесь.